Без остановки, дорогие друзья, продолжаем мы праздновать, продолжаем встречать московский Навруз. И вместе с нами это делают лучшие национальные исполнители. Вы согласны? Отлично, тогда настало время перенестись в солнечный и яркий Узбекистан. Здешние традиции встреч праздника весны совершенно точно никого не оставят равнодушным. Добро пожаловать, нам говорит народная артистка Узбекистана Наталья Нурмухамедова!
Друзья, для вас танцует ансамбль